Здравствуйте, я Геннадий Балашов, и мы сегодня поговорим, какие у вас будут вопросы, задавайте их, и в течение 30 минут я постараюсь откровенно ответить на все вопросы. Я Геннадий Балашов, лидер партии 510. Геннадій Балашов вік 56 років. Політик та бізнесмен. З 98 по 2002 рік народний депутат України третього скликання. З 99 по 2001 рік лідер партії Красива Україна. Має дружиною трьох дітей. Автор ідеї скасування існуючих податків на території України. Березня 2014 року лідер політичної партії П'ять на дострокових виборах президента України у 2014 році підтримував Порошенка, щоб на виборах не перемогла Юлія Тимошенко. Геннадій Балашов відповість на усі питання глядачів у проекті Вохпополі. Голос народу. Вітаю усіх! Мене звати Олег Борисов. Ви дивитесь проект Vox Populi, Це проект, де глядач сам обирає собі е, гостя і сам може поставити йому запитання. Отож, ми починаємо, як ви вже зрозуміли, гостем у нашій студії сьогодні є Геннадій Балашов, громадський діяч та блогер. Хочу одразу сказати, друзі, глядачі, що зараз Фейсбук трансляція від телеканалу Зік вже почалася. Можете прямісінько під трансляцією писати свої питання, коментарі. Я їх обов'язково зачитаю. Геннадію Балашову також вже відкриті гарячі лінії. Можете телефонувати за номером до нашої студії, який зараз бачите на Екрані, отож, на все про все у нас 30 хвилин, і допоки глядачі вже готують свої запитання. Геннадію, до вас перше питання. Отож, уявімо таку ситуацію. Ви на безлюдному острові, і у вас є лише дві людини, які одну людину вам треба лишити з двох. Хто б це був Олег Ляшко чи Юлія Тимошенко? Ну, для розмноження, навіть краще Юлія Тимошенко. Дякую вам за відповідь. От е, отже. Починаємо питання, які нам пишуть наші коментарі, наші... наші глядачі. Дуже багато один киянин Дмитро Буткевич питає вас наступне: по Києву стоїть дуже багато кав'ярень з написом 5-10. Звідки вони взялися? І звідки ви берете гроші на фінансування вашої партії? Ну, я особо не видел кавиарня, а машин действительно по Киеву разъезжает с наклейками 5-10 очень много, потому что партия 5-10 единственная, которая имеет идейных, фанатично преданных поклонников, которые, в общем-то, носят идею на себе. У меня у самого на телефоне наклейка 5-10, машина обклеена 5-10, у меня наколка 5-10, многие сделали наколки 5-10, потому что это люди, которые поверили в мечту и хотят преобразования в Украине, то есть они хотят по-настоящему богатую Украину. А богатая Украина — это богатые украинец. Это фантастическую идею. Эти люди вместе со мной несут людям. А за что я финансирую? Ну, во-первых, есть взносы, но их явно не хватает на партию. Остальное я либо сам докладываю, либо привлекаю. Но партия работает очень креативно. И она нам практически ничего не стоит, мы можем работать бесконечно долго, эта партия навсегда, навечно, потому что мы не будем менять свою программу, мы не будем ни с кем блокироваться, эта партия будет проповедовать одну идею. Украине сможет стать самым богатым в мире. Для этого надо сделать простые шаги, отменить налоги на территории Украины. А, Геннадий, у нас, мне подсказывают, есть звонок в студию. Доброго дня. Представьтесь, пожалуйста, и какое ваше питание? <говорит> це я? Так, так, да. вы в эфире. Витаем у вас. Будь ласка, представьтесь. Это я, це я в эфире. Я, я беженка из Донбасса. Мне 75 лет. Я снимаю жилье в Киеве. Так вот, депутатам выплачивают из бюджета 15 тысяч гривен на оплату жилья аренды. А мне выплачивают 884 гривны. Как я должна жить и почему меня... Называют переселенкой. Я не переселенка, я беженка. Да. Мне 75 лет, как я должна жить? Оплачивать аренду, коммуналку, купить лекарства и продукты. И все. Кто об этом думает? Почему такая разница? Думаю, что государство о вас не думает и думать не будет. Потому что все... Предыдущие годы государство не думало о гражданах, оно, условно говоря, класс казнокрадов, который захватил власть в этой стране, они обложили всех налогами, сделали людей нищими. И те люди, которые э, постарели, сегодня будут получать мизерную пенсию, и здесь сделать ничего нельзя. Как вам жить? Я не могу дать совет. В 75 лет как жить? Но я знаю, что многие люди, которые даже маленьким бизнесом занялись, в, в преклонном возрасте, во-первых, они молодеют, во-вторых, у них появляются хоть какие-то деньги на пропитание. Поэтому можете спокойно ездить в какой-то оптовый магазин, хоть что-то покупать и продавайте это где можете. А, можете предлагать свои услуги по уходу за детьми. В общем-то, все равно даже в таком возрасте надо искать, где применить себя и даже в 75 лет. Геннадій, у нас є запитання від нашого глядача Ігор Мартинюк у Фейсбуці. Вас питає, як Олександр Онищенко допомагає партії? Ваша відповідь? Ну, он став членом партії, вдохновився тими ідеями, які я йому розказував. Он вступил в партию, сделал взнос, у нас вступительный взнос полторы тысячи гривен. Надежды у нас есть, что он будет хорошо финансировать, но пока финансирование он не открыл. Но мы консультируемся, и он является членом партии в бегах и является народным депутатом сегодняшним. Мы не снимаем с него никаких обвинений, которые у него есть. Но я знаю, что люди, которые убежали, в принципе, могут покаяться перед людьми и сделать шаг навстречу людям, то есть вступить в либертарианскую партию, освободить этих несчастных людей от безумных налогов, казнокрадов, и, ну, фактически от государства в их жизни. Геннадий, Виктория с Киева вас пытаем Ваши политические амбиции, так, кто ваш политический конкурент? У меня конкурентом является само государство в том виде, в котором оно существует. Потому что в государстве ни один чиновник не думает о гражданах Украины. Все чиновники работают на мизерную зарплату. Они пришли туда воровать. Других у нас нет. Те люди, которые работают на мизерную зарплату и не могут воровать, но это несчастные рабы этого государства и являются прислужниками более крупных э, олигархов, которые захватили власть. Вплоть до кабинета президента, кабинета министров э, Верховной Рады эти люди фактически не думают, как кто бы вы разбогатели. Поэтому э, идейным врагом партии 5-10 является само государственное устройство в сегодняшнем виде. Потому что либертарианская идея это дать людям столько свободы, сколько они еще не видят. Фактично, це страна 20, середини двадцять первого віка. Хочу нагадати нашим глядачам, які щойно не долучилися до ефіру телеканалу Зік до Фейсбук трансляції, що ви маєте змогу дзвонити до нас у студію за телефоном, який побачите на екрані, і так само можете писати коментарі у Фейсбук трансляції на телеканалі Зік. І у нас є вже наступне питання. Воно звучить наступним чином: скільки би ви взяли грошей, аби піти з політики? Ваша відповідь. Но у меня нет смысла брать деньги, потому что у меня другие цели стоят. Я действительно хочу заработать от благодарных граждан Украины золотой памятник. Для этого мне надо сделать невероятное. Первое, это заставить и убедить людей, чтобы они поверили в то, что они могут быть богатыми. Дальше объяснить им программные положения партии либертарианства, что простые цифры 5-10, 5%, -10, 5 с продаж и 10% социального налога действительно сделают их сказочно богатыми. Они откроют границы, привлекут инвестиции, и Украина численно начнет расти. И цели это настолько амбициозные, что они не измеряются деньгами. Денег у меня хватает на личную жизнь, этого достаточно. Теперь надо сделать что-нибудь великое. В общем-то, я хочу, чтобы моим именем называли площади, улицы, города. Геннадий, Наталья с Киева пишет. Питание долгое, тем я его зачитаю полностью. Цитую, щось мені нагадує його ідея податкового раю. Здається, щось таке чула у радянській школі, коли нам розповідали про комунізм. Типу, в нас все буде і нам за це нічого не буде. З чогось треба платити пенсії за щось, будувати дороги, за щось утримувати медицину та освіту. Чому він так впевнений, що на всіх має вистачити, і чи всім не треба? А, потому что главная беда Украины, что на территории Украины абсолютно нет денег. Неважно, каким бизнесом вы занимаетесь, какая у вас профессия, на территории Украины нет денег. У нас сваловый внутренний продукт находится около 100 тысяч долларов. А надо, чтобы нормально существовала страна и платить пенсии хотя бы по 200 долларов и зарплаты по 1000 долларов, надо, чтобы ВВП был один милли... триллион долларов. Чтобы произошел десятикратный рост, то здесь должно произойти нечто. А нечто это государство должно уйти из экономики. Должно быть приватизировано, продано, акционизировано все 3,5 тысячи госпредприятий. Должен включиться полностью свободный рынок, должно быть свободное хождение валют, и самые низкие налоги должны быть в мире. Вот 5-10 это самые низкие налоги в мире. И если мы сейчас посмотрим на страны, которые выбрали модель самых низких налогов в мире, они являются самыми богатыми странами. Более того, Америка 19 века поднималась без налогов. Фактически туда хлынули люди, переселенцы, потому что там не было налогов. Там была только ввозная пошлина, а все остальное делайте, что хотите, зарабатывайте сколько хотите. И вот задача сделать украинцев сказочно богатыми. А для этого надо убрать 80% чиновников. Мы не можем бороться с каждой фамилией казнокрада, потому что вместо казнокрада приходит другой казнокрад. И мы видим этот круговорот казнокрадов в природе украинской политики. Но чтобы их иметь, надо убрать почву для казнокрадов. А это налог на добавленную стоимость, это госпредприятие, это еще кучу разрешительных актов, которые делает государство. А это убьет 80% чиновников. И действительно сделает богатыми людьми. А с одного триллиона хватит на пенсии, хватит на зарплаты, хватит на все. Это будет самая богатая, самая процветающая страна. Волчас, наш глядач, пишет наступное питание. Цитую. Кто, по-вашему, должен стать следующим президентом Украины? Ну, во-первых, президентские выборы где-то в 2019 году. Из тех, кто сейчас претендует, я не вижу в них изменений. Ни один несет в себе элементы изменений. Это старая постсоветская школа. Фактически она должна вся уйти. Фактически те политики, которых мы сейчас видим на экранах, и, кстати, по голосованию на ЗИКе, вот было видно, насколько они стали неинтересные, потому что у них у всех определенный набор фраз, которые, можно сказать, за все хорошее. Никто не сказал, а какую страну они строят. Но вот партия 510 в этом отличается. У меня на знамени 510, у меня определенная атрибутика и у меня четкая программа, что я буду делать в этой стране. Я буду делать самую свободную страну в мире. То есть здесь должно лучше всех вести бизнес. Здесь лучше всех должны идти инвестиции. То есть вот такая страна, она как раз и сделает людей богатыми. А из сегодняшних кандидатов никого. Я сказал, что это вся э, казнократская система, они выбирают сами из себя. Поэтому надеяться на то, что государство будет о вас э, заботиться, не надо. Сейчас вообще на государство не надо смотреть. Сейчас начался небольшой экономический рост, будет еще больше. Сейчас надо на государство плюнуть и заниматься собой и своей семьей. И постепенно поддерживать ту партию, которая сделает вас еще более свободным. Уберет казнокрада із вашої В'ячеслав Дігтяр пише питання наступне: цитую: як ви бачите повернення Криму? Якщо Україна буде сказочно багата, то Крим сам повернеться к нам. До тих пор, поки Україна не дала життя краще, ніж в Криму, і краще, ніж на Донбасі. Украина является непривлекательной страной для жителей тех территорий. Просто непривлекательной. Украина сегодня ничего не дает. Это запутанная в коррупции страна, это нищая страна, сюда не идут инвестиции. И причина одна. Мы задавлены налогами. Каждый гражданин Украины платит более 50% в любом товаре. Плюс казнократскую составляющую обязательно. Поэтому, чтобы это прекратить, придется голосовать за Партію 5 10 Геннадію, я обіцяв нашим глядачам зачитувати всі запитання. Отож, наступне запитання таке. Олег Шелестюк Шили... питає: чому цей український патріотичний діяч розмовляє ворожою мовою на українському каналі? Ваша відповідь? Ну, во-первых, не треба половину українських граждан об'являти врагами за того, що вони говорять на українському мові. Якщо б я перейшов сейчас на українську мову, яку я добре розумію, Будет непонятно, что я говорю, потому что я родился в городе Днепропетровске, это Юго-Восток, там был русскоязычный регион. И запрещать людям на территории Украины говорить на языке, на котором он хочет говорить, это глупо. И, кстати, это выталкивает нас из мультикультурности в монокультурность. А развитые страны мира как раз ориентируются на мультикультурность, на многоголосие. Вы в Америку можете приехать с Китая, можете с Испании приехать, там нет государственного языка. Но там люди богатые и друг друга понимают. Поэтому если вы хотите стать богатыми, э, язык нам дал для понимания. Если вы меня понимаете, очень хорошо. Если вы меня объявляете врагом, что бы я ни говорил, это уже не важно. Но рано или поздно вы поймете, что Балашов вам предлагает деньги вместо нищеты. У нас есть телефонный звонок. Мы вас чуем. <звы> Алло, вы в эфире. Будь ласка, представьтесь и задайте питание. Доброго вечора. Мене звати Людмила, я з Львова. Прошу відповісти пана Геннадію, як він вбачає боротьбу з казнокрадами, про яких він тільки що говорив. І чи не стане він сам казнокрадом? Дякую. Спасибо. Во-первых, я не баллотируюсь в Верховный Совет. Баллотироваться будут члены партии, которые туда будут. Я специально сейчас заранее отказываюсь от баллотирования в Верховный Совет или в Горсовет и идти на любую должность. Вы должны представить себе дерево коррупции. Оно упирается корнями в государственные заводы. Вы не назовете ни одного государственного предприятия не коррумпированным. Оно упирается в НДС. И наша задача отменить налог на добавленную стоимость, разрешительную систему и продать все государственные предприятия. Тогда коррупции просто не будет, не будет почвы для коррупции. Поэтому мы не хотим бороться конкретно с коррупционерами. Они все известны. Весь государственный высший аппарат, они коррупционеры. Все с копом. От президента до там, человека, который в конверте от президента получает зарплату его секретарша. Они все коррумпированы. А надо убрать почву коррупции. Вот эти самые госпредприятия, налог на добавленную стоимость и освободить людей от разрешительной системы этого безумного государства, который убивает весь бизнес. Для тех, вот. кто щойно приеднался до нашего эфиру, я нагадаю, что Ви можете дивитись нас в ефірі телеканалу Зік. Дзвонити на гарячу лінію, яку бачите зараз на екрані. Так само у нас зараз ведеться Фейсбук-трансляція в на сторінці Фейсбук від телеканалу ЗІК. Будь ласка, пишіть туди коментарі, залишайте свої питання. Обов'язково зачитаю їх нашому сьогоднішньому гостю Геннадію Балашову. Маю наступне питання, яке залишив киянин Максим Єрмаков. Цитую ваше ставлення до стамошки на сьогоднішній день в Україні. Но она безумная. Я сам растамаживал машину, Теслу, я заплатил 28 тысяч долларов налога. Это просто безумно. Это убивает... Э Короче, украинцы, мало того, что нищие, платят налог на добавленную стоимость, 50% казнократской составляющей, они еще и ездят на самых дорогих автомобилях. И если будет, когда-нибудь победит партия 5-10, вы будете платить 5% на ввозе автомобиля. Все, от его стоимости. Все автомобили будут возиться вот по такой системе. И тогда люди будут ездить на дорогих, хороших автомобилях. А самое главное, здесь разовьется автомобильный рынок, потому что сразу Украина превращается в автомобильный хаб. Здесь будет выгоднее торговать автомобилями, чем, допустим, в России. России или в Германии, и все германские предприятия здесь будут открывать автосалоны, и здесь будут покупать машины для всего мира. Это очень выгодная система, выгодная для граждан Украины. Потому что я не хочу мечтать о 5000 гривнах зарплаты. Мы мечтаем о том, чтобы каждый гражданин Украины получал 2000 долларов доходов. С этого начнется демократия, потому что демократия дорогая вещь. И люди должны стать богатыми. Вообще я мечтаю о богатом украинце. Это настолько греет душу, что я этим занимаюсь уже 17 лет. Вот последние три года зарегистрировал партию. И вот все время внушаю украинцам, вы можете быть самыми богатыми в мире, но для этого отмените с себя налоги, избавьте себя от коррупции вот этим вот действием. А это надо взять всю власть. Вот когда вы поверите в то, что это возможно, мы вместе с вами сделаем то, что нужно сделать. Моему этого... телефоны, телефоны дзвенок, будь ласка, вы в эфире, представьтесь. Маємо телефон, маємо телефон. Алло. Так, так, вы в эфире, чуем вас, будь ласка, представьтесь и ваши питания Геннадию. Мое питання таке. Меня зовут Александр, я с Киева. Питання таке: Як він э, вважає дії э, Росії в Крыму, ее отношение к держави и до конкретным осіб? Ну, понятно, что Россия является агрессором. Крым отжали. Я там был, кстати, захвачен бандой Довогиркина избит, когда там вот эти все события начали, он, по-моему, 10 часов провел в плену у них а потом удалось оттуда добраться до материка. Это безумие, которое устроил Путин, кремлевский агрессор. Это можно признать, это будет признано когда-нибудь в международных судах. На самом деле он наносит колоссальный вред государству. Но говорить о войне все время я бы не стал. Я бы сейчас говорил о внутренней политике, как сделать украинца богатым и стать действительно самым привлекательным. Когда нам дали безвиз, паспорт украинца стал дороже, чем российского гражданина. В силу того, что украинец может поехать по безвизу, может путешествовать даже в Америку, потому что украинцам дают 10-летнюю визу, а россиянам не дают, им дают трехлетнюю визу в Америке, и у них нет безвиза. Поэтому украинский гражданин уже имеет больше преференций, чем россиянин. А Россия это агрессор на сегодняшний день, но я даже не россиян считаю агрессором, я считаю кремлевских карликов агрессорами. Вот это вот люди, бандиты, которые захватили Россию, они сделают так, чтобы Російські війська всі заходили сюди і, в общем-то, творили те, що вони творять. Це безумие. Геннадію, десятки наших глядачів у Фейсбуці зараз пишуть, що, що ну, цитую, не вірю йому, он врет і так далі. А, будь ласка, щоб я не зачитував усі ці 10 коментарів, коротко поясніть саме а, систему ці, цього 5-10. Що це таке? І чому ви так певні, що воно буде працювати? Це я поєднав 10 питань в одному питанні. Будь ласка, ваша відповідь? Ну, во-первых, я економіст, у мене высшее экономическое образование, закінчив університет. Во-вторых, у мене 25-30 років уже почти підприємницького стажу. В принципі, я состоятельний чоловік, мільйонер. А потом я работал в финансовом комитете Верховного Рада, когда был в депутатах. В общем-то, я прошел определенные стадии. Я знаю, и я рассчитал. Я был в тех странах, которые выбрали безналоговый путь. Я был в Гонконге, я был в Дубае, я был в Сингапуре, я был в Америке, я был в Швейцарии, в Швеции. Это страны, которые живут с низким налоговым. Обложением. И там действительно живут богатые люди. И причина их обогащения, что к ним идут капиталы. Туда едут богатые люди. По сути, моя задача сделать так, чтобы сюда поехали богатые люди. Чтобы Украина не выгоняла состоятельных людей, а наоборот привлекала их. Люди не верят в эту возможность. Причина очень простая. Люди не верят в свои силы. А у нас есть силы это сделать. Сейчас... Украинцы есть уникальный шанс, потому что ни в одной стране СНГ нет партии подобной партии 5-10. Мы экономическая партия, мы партия национального процветания. Моя задача, чтобы моя нация была богатых людей. Кстати, для сохранения генофонда, если у нас не будут богатые украинцы, мы не сохраним ни мову, ни людей, потому что э, все разговаривают на языке богатых. И я знаю, чтобы сохранить украинский язык, наш генофонд, э, нашу культуру, Нам необходимо стати самыми багатими в мірі. Геннадію, Геннаді, маю вас прибити. У нас дуже мало часу. У нас є телефонний дзвінок. Будь ласка, ви в ефірі представтесь та ваше питання, Геннадію. Добрий вечір. Мене звати Валентина. Я телефоную з Херсона. Я хочу пана Геннадія запитати. Він... Якийсь новий різновид комунізму придумав, чи що, і хоче його здійснити в Україні. Я в це не вірю. Хочу сказати, якщо така розумна людина, в його такі плани, то чому він за скільки років, народившись в Україні, не вивчив нашу мову? Він зневажає українців чи як? Дякую за щиру відповідь. Я поважаю українців, вже говорив по мові. А, а що касається? Почему... Вы не слышали? Вы можете зайти на YouTube, там где-то будет полторы тысячи видео, которые мы снимаем про партию 5.10, про эту систему. Потому что система 5.10 — это единственный выход из нищеты для Украины. Другого ничего не придумано в мире. Это все экономисты мира об этом говорят, что если вы хотите привлечь на свою территорию колоссальные ресурсы мира, сделайте самое низкое налогообложение и самую свободную экономику, и к вам деньги хлынут сюда. Uh, не верят, но ну, старшее поколение вообще ни во что не будет верить. Мы в принципе нацелены на поколение молодое, те люди, которые придут еще в политику, которые сейчас зарабатывают деньги, которые поняли, что свобода это и есть возможность зарабатывания денег. По сути, я несу свободу людям и объясняю ее. Я взялся за очень тяжелое дело, потому что многие люди даже не знают такого слова либертарианство, им придется его выучить. Они должны понять ту систему, которую я делаю. Я каждый день пишу в Фейсбуке статью Пожалуйста, подписывайтесь на них, читайте, потому что там это разъясняется в ежедневном режиме. Олигархи меня практически запретили на всех каналах. На государственных, на олигархических. Я благодарен Зику, что вот они провели этот конкурс, и они увидели, с каким отрывом я победил на этом конкурсе. Людям надоело слушать политиков э, старого толка, которые толдычат одно и то же, но не дают выхода. Сегодня Иначе. есть партия, которая дает выход. Наступное питание вид Александра Никитина. Цитую. Как вы видите легализацию машин на литовских номерах? На сегодняшний день президент издал указ, наверное, будет как-то это упорядочивать. Я не знаю, как это решится. У меня машины на литовских номерах нету. Я считаю, что они тоже должны бороться за то, чтобы все граждане Украины завозили машины. Вот 5% завоза машины от ее стоимости. Это, было, это решение всех проблем. Вот всем одинаково, потому что те люди, которые выпускают здесь устаревшие машины, они на этом наживаются. То люди не могут завести сюда машины с Европы. Это прорвется, потому что по соглашениям с Европой все равно придется открывать вот этот огромный рынок наш для западных машин. Геннадий, Тоб у нас еще уши. хвилина залишается эфиру. Намагаюсь максимально поставить вам питание, потому что сотни питань тут э, залишают. Отож, Артем э, Галстян пишет наступное. Отмена моратория на продажу земли. Реально ли? Почему аграрная партия так противостоит принятию этого закона? Ну, во-первых, кто владельцы аграрной партии? Это олигархи, олигархат, которые владеют этими паями. Я сегодня встречался с аграриями, и я понял, что они, они боятся за то, что они не смогут обрабатывать землю, которую они сейчас арендуют. Но я им объяснял, вы запрещаете сами себе продавать землю. МВФ Все одно заставить Україну виставити ці землі продажу. Но її не скупять, не вивезуть. Це буде відкритий ринок землі. Люди не должны этого бояться. Они повинні мати право продавати свою землю. Геннадію, дуже вам дякую за те, що прийшли до нас на ЗИК. вже час завершувати цю програму. Я нагадаю нашим телеглядачам, що це був проект «Vox Populi. Це проект, де сам глядач вирішує. Кого він хоче бачити у студії телеканалу Зік, і він сам буде задавати йому питання. Будь ласка, заходьте на сайт телеканалу Зік, рубрика «Vox та обирайте собі гостя. Ми ж з вами зустрінемось вже завтра. І хто буде завтрашнім гостем? Вирішувати саме вам. Дякую всім. До бачення.